Всем добрый день. Ну что, у нас новый прямой эфир. Я Людмила Калиниченко и мой вам привет из Харькова. И сегодня у нас новая тема для эфира. Моя аудитория запросила вот какую тему. Задали вопрос: Людмила, а есть у вас такие люди, которые избавились от назойливого, такого сухого кашля, который постоянно преследует? Ну, такое подкашливание. Да, такой человек есть. Я пригласила в эфир сегодня Алмаза. Он поделится своим результатом, потому что, все очень просто. И об этом мы сегодня поговорим в прямом эфире. Сейчас приглашу его. Алмаз, если ты меня видишь, дай знать, что мы с тобой можем выйти в эфир. Угу. Да, вижу тебя. Машу и приглашаю в эфир. Идет добавление. Будем верить, что Facebook нас сразу запустит. Добавляйся. Добавление к тебе пошло, приглашение. Реагируй. Facebook мне пишет, что от гостя пока нет ответа. Давай еще раз добавляю. Соглашайся выйти в эфир. У нас сегодня вновь жара жаркая. Лето, а что? Мы очень-очень хотели. Да, все, соединила. Алмаз, Так, привет. всем привет. Привет, Привет привет. всем. Да, слышно и видно Слышно хорошо, меня? то есть Отлично. отлично все, да. Facebook нам разрешил общаться, значит, кому-то это очень нужно. Итак, Замечательно. давай знакомиться. Почему? Потому что ты впервые приглашенный гость в моем эфире. Как правило, у меня много девчонок разного возраста. Теперь уже стали мелькать и мальчишки, но вот молодых мальчишек пока еще было мало. Ты открываешь начало вот этих вот наших прямых Я эфиров с первый. молодыми людьми. Да. Итак, давай знакомиться. Скажи, пожалуйста, кто ты, сколько тебе лет? Привет, Василий. Сколько тебе лет и кто ты по профессии? Всем привет. Меня зовут Алмаз. Я из города Казань, это Татарстан, Россия. Мгм. Мне 33 года, хотя мне все дают не больше 25. Вот. Так и По есть, профессии, так и есть. когда захожу в какое-нибудь учебное заведение, меня за студента принимают. Мгм. Поначалу я обижался. Вот. Я по профессии, поменял много технических специальностей. Последний, чем занимался, это пожарная сигнализация обслуживал. Вот. Мгм. Сейчас в процессе перемен. Вот. Ясно. Видишь, мы собрались обсудить тему здоровья, а у тебя твое образование никакого отношения к медицине не имеет. Это и хорошо. Итак, Да. сегодня мы говорим о сухом кашле. А вспомни, пожалуйста, как это у тебя было? Когда это началось и какие были вот такие симптомы? Как это проявлялось? Началось это так, где-то году в 2014, когда я работал на нескольких работах. Вот. Дело в том, что организм он тоже требует отдыха, а так как я ему отдых не давал, организм сам сделал так, чтобы я отдохнул. То есть я заболел обычной простудой, ничего такого сверхъестественного. И не долечившись, я думаю, ну ладно, выйду на работу, вышел, но у меня остался вот этот противный кашель сухой. И, в общем говоря, я пытался многими методами его решить, но не получалось. Вот тогда у меня было ДМС от компании, где я работал, то есть дополнительное медицинское страхование, там, где Мгм. можно было в очень такой крутой достаточно клинике по нашим меркам любое, в принципе, лечение провести, но почему-то даже эти врачи не смогли мне помочь. И я уже тогда Ага. подумал, что, может, я чего-то не знаю. Вот, интуитивно понимал, что есть, по-любому есть способ, который можно решить эту, не такую уж существенную проблему. Вот. Да, это как бы большой проблемой это не назвать, но, конечно, жизнь портила. Потому Да, что да. когда куда-то приходишь и постоянный кашель, когда ты не можешь это контролировать, конечно, это сложно. Я вот когда задавала тебе вопрос, когда вот мы с тобой общались предварительно,
как ты говорил, все время подкашливал. То есть это же не был какой-то такой надсадный, сильнейший кашель, это был просто подкашливание, которое выводило из равновесия. Мгм. Да, Да. совершенно верно. У меня в основном это проявлялось как, когда вот такой легкий даже холодный ветерочек, вот окошко открывается, либо там вот в машине окно я приспускаю, у меня он Мгм. практически сразу как вот такая своеобразная аллергическая реакция, то есть я вот никак не мог от него избавиться, но очень неприятная штука на самом деле, никому не пожелаю. Мгм. Вот. А И что ты делал? это, Вот ты, чем ты лечился? Что ты, врачи тебе что-то назначали, да? То есть у тебя был целый да, комплекс всяких химических таблеток, да? да, я как человек, который привык, как сказать, прислушиваться к экспертам, они мне сказали, Ну так, да. вот эти лекарства попробуй, должны помочь. Я такой, хорошо, не помогло. Следующий этап, я пошел по их рекомендации, там же в соседний кабинет, это вот я такую штуку дышал, не, ну, не могу сказать, как она называется. Ну, Небулайзер, вроде, наверное, да? я не могу вспомнить, честно говоря, название. Ну, Суть, да, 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 не суть. да. Тоже не особо помогло, то есть там буквально на Мгм. пару дней помогло, но не более. Вот, я, ну, уже практически, можно сказать, разочаровался в медицине. И Мгм. знакомая, которая она родом сама из Китая, говорит, а я вот, ну, такие, говорит, привезла сиропы, там, говорит, у нас в Китае это помогает. Вот я их тоже попробовал. Как Мгм. сказать, нетрадиционная медицина китайская уже тоже не особо помогло, то есть на время. А потом я всякие эфирные масла тоже вот вдыхал, тоже особо не помогло. То есть я, ну, на какое-то время, как сказать, приспособился вот, к Понятно. своей проблеме, но хотел все равно ее решить, потому что она меня, ну, доставала сильно. Мгм. А что потом произошло? Как ты потом нашел другой путь, альтернативу? Как ты вышел на программу 90, на концепцию здоровья? Что такое? Где ты это нашел? Ну, когда мы отправляем какой-то запрос во Вселенную, то обязательно Мгм. приходит ответ, причем совсем Мгм. с неожиданной стороны. Я когда ну, начал вообще, как сказать, не из продукта, не из программы, я начал интересоваться, когда ну, был в одной сетевой компании, решил перейти в другую, так как не понимал, и познакомился со своим наставником Анатолием Евсегнеем, который мне показал. То есть мне понадобился А, практически год мне потребовался, чтобы понять это, как вот эта концепция, она работает, но результат я уже получил практически на второй месяц. То есть я уже на второй мгм. месяц уже получил результат после применения второго шага, после детокса, и я, в принципе, особо ничего не ощутил. То после Коловады я ни с того ни с сего жутко начал, ну, заболел просто. Вот я сам не понял, то есть Мгм. такая температура недельку держалась. Вот, хотел, ну, высказать все, что я думаю про вот эту систему, вот Анатолия, Мгм. вот что он это предложил. Но по итогу я через, ну, не сразу, где-то через пару месяцев понял то, что сухого кашля-то уже нет. Вот, то есть Ага. для меня это было просто, ну, чудо своеобразное. Я, ну, не ожидал то, что это так получится. Вот. И он мне больше не возвращался. Самое интересное, этот Мгм. кашель. То есть, То есть когда мы... получается, что когда мы что-то получаем хорошее, мы забываем то, что было плохое, Да, и даже не отслеживаем, что что-то было не то. То есть ты уже привык к тому, да. что кашель ушел, не возвращается, а как ты заметил, почему ты решил заметить, что у тебя его нет? Кто-то А у тебе об меня этом уже, сказал, что не кашляешь, или как? на самом деле все проще. Я как вот в эксперименте там про собаку Павлу, когда вот чуть-чуть похолодает, я уже был Мгм. морально готов, то, что у меня уже скоро будет кашель. А тут я Ага. смотрю, вроде бы похолодал, уже осень началась. То есть, ну, я начал летом, а там уже в сентябре, в октябре я смотрю, у меня ничего не проявляется. И я такой, я же все-таки, получается, избавился от кашля. Вот это здорово, Понятно. думаю. То есть я не сразу понял, и к хорошему быстро привыкаешь. Это да. То есть концепция здоровья тебе помогла и на программе 90. Сейчас ты что-то делаешь по концепции здоровья? Да, да, у меня есть Я, более такая уже... смотри, я почему задаю вопрос, потому что очень многие мне задают такой, какой, знаешь, подспудный вопрос. Так что получается? Я прошел подготовку, очистку, коловаду, восстановился, все, и забросил это навсегда. У тебя так или ты продолжаешь делать?
меня на самом деле есть такая цель по здоровью, то, что я хочу вот эти вот штучки на глазах их снять навсегда. Мгм, Вот, мгм, хочу восстановить зрение, и поэтому я вот уже, ну, довольно-таки ну, продолжительное время продолжаю программу 90, вот то, что вот мне наставник посоветовал, и уже мгм. есть у меня прогресс. То есть потерять здоровье это недолго, а заново ее восстановить, особенно зрение, требует времени, потому что, ну, там с Конечно. психосоматикой тоже связано, я так Это полагаю. правда. Мгм. Вот, Поэтому ты поэтому, продолжаешь, и у тебя все идет то же самое, что ты делал раньше, только теперь ты занимаешься зрением. Тут еще знаешь, какой да. парадокс? Очень многие тоже на это обращают внимание. А как вот вы проходите одну и ту же программу 90, идете по одной и той же концепции здоровья, а результаты у каждого разные? Это просто, знаешь, люди непосвященные, они просто говорят, как так может быть? Ты для себя такой вопрос задавал? Да, задавал. На самом деле, это как вот примерно, если сравнивать, то с физическими упражнениями, то есть на что больше делать акцент. Вот, наверное, Мгм. с этим связано. Вот на каждую задачу, которую нужно решить, есть свое решение. И люди, которые в этой теме, они точно знают, на что нужно сделать упор, на что акцент, чтобы решить именно ту задачу, которая стоит. В Это принципе, да. все. Ну вот видишь, мальчишки, они с таким складом, техническим складом ума, они же всегда как-то объясняют это по-другому. Девочки, они больше на эмоциях. Вот там хорошо, кожа другая, настроение другое, а мальчишки чисто с технической точки зрения. Делай раз, делай два, делай три. Отлично. А как, ну вот смотри, Алмаз, как твоя семья, как твои близкие родственники к этому отнеслись, что ты вот ударился то, что решил заниматься здоровым образом жизни и восстанавливать здоровье, а не лечиться. Ну, все на самом деле по-разному, потому что у каждого свое мировоззрение. Но те, Да. кто действительно сами приняли стопроцентную ответственность за свое здоровье, вот они уже начали получать свои очень такие шикарные результаты. Ага. Вот могу поделиться. Да, расскажи, конечно, это очень интересно, потому что, как правило, наше окружение сначала с опаской, с недоверием, а потом потихоньку начинают что-то делать. У тебя так же? Да, поначалу, конечно же, с очень большой, ну, с таким скепсисом, то, что да что там может быть еще новое, если все-таки Мгм. медицина, она все, медики все знают, но ну, как говорится, если пошире открыть глаза и посмотреть по сторонам, очень хорошо видно то, что далеко не все врачи обладают тем здоровьем, которое они, ну, собственно говоря, занимаются. Вот. И Совершенно поэтому верно. я, да, людям, которые, в принципе, открыты, которые без, там, ну, без стереотипов готовы рассмотреть, я им предложил, вот какие результаты. Вот у жены, у моей, у нее много лет она принимала гормональные, как это правильно сказать, препараты, наверное, да, вот, Да-да. которые, Мгм. да, которые, ну, вот ее проблему с эпилепсией как-то вроде бы должны были сдерживать, на самом деле никак не М. помогали. То есть гораздо хуже стало. У нее, ну, изменился вес в большую сторону, и, ну, Мгм. ничего хорошего, в общем говоря, там по женской части. А когда она, наоборот, начала проходить программу 90, она уже буквально на второй, на третий месяц уже, ну, увидела сама, ощутила положительные изменения. Вот, то есть первый Мгм. человек, который поверил, это была моя жена. То есть мы с ней познакомились, кстати, тоже благодаря вот этой теме. Вот, Понятно. вот, фактически. Вот. У тещи, у нее были еще круче результаты. У нее, ну, у тещи у нее до этого была уже одна операция, там, ну, с наркоза она очень тяжело так выходила, поэтому, когда ей сказали то, что у нее есть камни в почках и предстоит еще одна операция, она очень, ну, честно говоря, не обрадовалась, вот. И жена, благо, что она тоже обладает определенным влиянием, вот сказала то, что есть система у Алмаза, которая может тебе помочь. Она такая, что это? Ага. Вот Зять. она, Зять да, может помочь. М. да, да, да. И она, ну, удивилась на самом деле, но решила попробовать, так как все-таки не операция вроде бы, вот, то есть безопасный метод. И через Мгм. буквально 2-3 месяца теща идет снова на УЗИ, то есть там предоперационный, что ли, что-то такое, я не разбираюсь. Мгм. И камушков нет, ни одного. О. Вот, да, поэтому мы очень обрадовались. Я вначале был в легком шоке,
честно скажу, не поверил. Естественно, УЗИС тоже не поверил. Он говорит, такого быть не может, на моей практике такого не было, вы что-то мне там рассказываете не то, говорит. Ну, Вот. конечно, Ну, доктор как в это поверит, да. да, да, поэтому. Мгм. И так, результаты еще. Теща У нее счастлива? же, кстати, очень, очень, особенно то, что ее не будут резать, это ее Ну очень да. сильно обрадовало. Вот. И у нее же решилась проблема с давлением, которым она мучилась очень Мгм. долго. Вот, и метеозависимость. Потому что чуть-чуть погода Мгм. там меняется, у нее тоже все, ну, понятно, да, не очень состояние. То Ну есть да, лежит, например, метеозависимость это такая штука. Вспоминаю свою, да, это отдельная история. У меня тоже это был такой главный вопрос. Да, да. Что-то да, еще да. есть, какие-то результаты? Ой, результатов на самом деле много. Вот Ну, у, это именно у ближайших родственников, те, которые рядом. да, да, у ближайших, вот у племянника, которому вот недавно исполнилось 7 лет, ну скоро 8 уже будет, у него была Мгм. аллергия много лет. То есть, когда он приезжал к бабушке с дедушкой, даже не понимали, в чем проблема, и он начинал задыхаться. То есть, вот именно это происходило ночью, то есть, ну, иногда даже было так, то, Мгм. что они прям с утра сразу уезжали, чтобы ребенок не мучился больше. Вот. И он прошел вот несколько раз детские противопаразитарные программы, и после второй он довольно-таки сильно заболел, то есть у него там организм начал бороться, и ему Да, значительно через легче стало. обострение. Мгм. Да, да, значительно ему стало легче, и очень они рады, ну, родители, ну, ребенок в особенности, вот, то, что такая проблема, которая мучила долго, очень, ну, так благополучно решается. Она не на 100% решилась, но, по крайней мере, от препаратов практически отказались, и есть огромный Мгм. прогресс, когда на лекарствах ничего не помогало практически, только симптомы снимались. Вот. Ну да, да. И еще у сестры жены, О, у нее были какие результаты. А, она, ну, как сказать, проблема такая, ее не принято озвучивать, но у нее были запоры. То есть, ну, раз в м. несколько дней там ходила, может, ну, вот так, то есть не говорила сколько, но у нее после этого, то есть раз в день стабильно, все нормально, то есть, ну, она ходила по большому полю. То есть вот такая Видишь проблема ты, тоже какое решилась. имеешь влияние на свою семью? Скольким людям ты рассказал информацию, и никто не отказался от этого, а именно захотел сделать. Наверное, потому что твой Да, результат впечатлил. Понимаешь? Потому что раз да, они увидели, что у тебя есть результаты, значит, ты имеешь право об этом говорить. Мгм. да, Понятно. да. Ну, конечно, тебя можно слушать, не переслушать. Кто-то еще из родственников получил? Спасибо. Или уже все? Так, много еще кто получили. Вот, к примеру, вот тесть, у него проблема была то, что, ну, он много работает физически, то есть, ну, он держит, там, у него стадо овец, которых он там каждый день, ну, занимается, да, вот. Из-за этого большие физические нагрузки, и, соответственно, у него вот под вечер бывают судороги в ногах, Ага. вот, ну, болезненные такие причем, вот. И когда там тоже жена там посоветовала, говорит, вот у Алмаза есть там чудо-система, попробуй. Вот, он такой, да что там, чем там меня могут удивить? И на удивление он все-таки решился, так как, ну, хочется ему избавиться от этой проблемы, Конечно. и тоже заметное улучшение было. Заметное улучшение, то есть, когда он шел по программе, у него практически все исчезло. Ну, Мгм. естественно, это нужно делать постоянно, чтобы у него это, ну, Конечно. Да, каждый сам выбирает, в это каком да. количестве. Ну, у тебя такое Вот. количество результатов, это вообще... Ты понимаешь, вот почему я говорю, что не нужно быть специального образования иметь, чтобы рассказывать о своих результатах. Спасибо тебе большое. И скажи, пожалуйста, вот Да. напоследок, а почему ты рассказать об этом в прямом эфире? Ты же раньше не выходил в прямой эфир, не рассказывал. А как вот что поменялось сейчас, Да. что ты можешь об этом говорить? А на самом деле я думаю, то, что многие люди просто не знают, как могут решить свои проблемы. То есть они ищут, но не могут найти. И я себя считаю как своеобразный проводник, который может им Мгм. помочь получить результаты, которые они хотят. Вот. Ну, как своеобразной миссии, что ли, как это Да. невысокопарно будет звучать. Вот, к примеру, М. ну, ну, почему изначально начал вообще этим заниматься, не только из-за того, чтобы там
получать какие-то там прибыли и так далее. А дело в том, что ну, у меня папа не в очень молодом возрасте ушел из жизни из-за проблем с сердцем. Вот, ему было Мгм. всего 31. Вот. И поэтому Понятно. я ну, хотел помочь и своей семье, близким, и не близким людям, которые ну, тоже хотят быть здоровыми, жить долго, счастливо, чтобы их поколения продолжались, и чтобы мы ну, были поколением здоровых людей, которые будут осведомленные и будут радоваться жизни. Как ты хорошо сказал, поколение здоровых людей. Это очень важно. И я тоже считаю это своей миссией. Почему? Ну, потому что если бы мне когда-то не рассказали, что эта система работает, что программа 90 может убрать мою аллергию на цитрусовые и метеозависимость, разве я откуда-то могла бы это узнать? Потому что я же провизор, а провизоры, они не доверяют всякому такому немедицинскому, понимаешь? А люди набрались смелости, подруги мои, рассказали мне об этом. Поэтому я считаю, что это конкретная миссия. Для чего-то мы с тобой нужны в этом мире, чтобы передавать дальше информацию. И хочу тебя еще Да. поблагодарить за открытость, потому что ты перечислил такое количество еще и тайных результатов, которые сами люди вряд ли поделятся. А ты вот рассказал, и кто-то, услышав это, может для себя получить свои собственные результаты. Поэтому спасибо еще раз огромное. И благодарю Спасибо тех за подписчиков, которые приглашение. смотрели нас, да, смотрели нас сейчас. Кто-то посмотрит в записи. Пишите Алмазу, пишите мне. Мы открыты для общения и всегда поможем и подскажем, если у вас есть в этом такая потребность и необходимость. Потому что помочь можно кому? Тот, кто ищет информацию, тот, кто хочет, чтобы ответ нашелся на его вопрос. Вот и все. Большое спасибо. И я думаю, мы еще будем выходить в прямые эфиры. Готов? Да, да, конечно. Отлично. Всегда готов. Отлично. Ну и хорошо. Все, всего доброго и до новых встреч. Пока. Всего доброго, спасибо, всем пока.